Между Андрей, сегодня мы валимся какой? Пытаемся, точнее, вот. А где тут сколько, точнее? Мы знаете как валим? Мы не вот так вот сразу валим вот здесь вот. Нам надо поэтапно, блин, рубить. Ну, Потому что она снизу вообще не рубится. Ни в какую. вообще, если вверх свести, то быстрее. Если это термиты сделали, то они разбегут вниз быстрее. И в такую же, как назвать, груду щепок превратят. И, кстати, у нас в планах это землянку построить. Сейчас вот очищаем место. Вот здесь вот сейчас отведу. Кстати, говорите, что мы типа внизу не можем. Я не знаю, это ничего. Нам он часом снизу не накапливает почему-то. Хотя, может, и накапливает, не знаю. Сейчас. Можно видео, что понравится двое выживших, точнее. Они любят такую тематику. Да. Сейчас тут очень все заросло. Это самый плющ, по-моему. Везде. Да, это Здесь плющ. Очень много, очень много. Вон даже камень он держит. Вот что мы наблюдаем. Он вообще просто тупо... Если я уберу... Здравствуйте, мои... вообще, около парка. Вообще, можно сказать... Это горный город. В некоторых городах вообще нету гор. И вообще, в принципе, мы не... Нам практически невозможно попасть в лес. Ну, потому что оно очень далеко. Надо за город ехать, вообще. А мы... Тимон, надеюсь, честники не прибегут. Если честники прибегут, я... Это... У меня О, орехи. Смотри-ка. Покажи. Это белки. Да, здесь белки водятся, но мы их ни разу не видели. Но мы здесь видели орлов несколько раз. Да. Сова прям полетела. Ага. Я, кстати, еще здесь... Андрей, я, кстати, здесь еще дятла видел. Кстати, может, дятел очень приятный. Это, скорее всего, либо термит, либо жук. Такой червячок, точнее, который Брутальный, блин. деревья кончает. Смотрите, сколько уже щепок. Ну это капец, да? Вы не видели, что тут творится еще? Стойте, стойте, стой. Не руби. Сейчас я вам покажу по канале. Вон еще, видите, там. Сейчас я покажу. Вот. Вот это вот я уже поводил. Это кора. А вот смотрите, какое месиво. Вот. Сейчас. Смотрите, что. Кстати, вот этому нарезанную деревяшку она отвалилась с этой, я еще не успел. Кстати, наверное, на этих будем это готовить? Сейчас? Не знаю. Нет, вообще, вечером. Сегодня, кстати, очень много, ну, не очень много, но много. Так, видео будет. Ай. Не снимать вообще, я выпускать не знаю. Блин. Мне показалось, честно, у меня это, дырка в ботинке. А, ты покажи свою заплату и тоже правильно. Андрей просто дурачок. Куда покатился? А, там кусты? Все? No problem. Да? У меня топор не очень такой, как использовать. Что ты хочешь? Капец. Фу, Андрей. Так, ну что еще сказать? Если сейчас место, его расчищать точнее. И сейчас будем землянку копать. Покажем. Ну ладно,
ладно, я здесь могу. Не точно. Ладно. Здесь, в принципе, можно совместить, наверное, новости канала. Общего только. Я не знаю. Капец. Вот Андрей Плющ, а я камни отодвигаю. Должно... Давай. О. Фу, блин, я Стоп. закоснулся. Прикол такой камешек до участников докатится. Кстати, есть закон Ньютона. Да, но нет Исаака Ньютона. У нас, кстати, вода на исходе, наверное... Что? Вода... А, Вода на исходе. Наверное, сейчас пойдем в тайник с водой. водоносный, блин, тайник. Ну, блин, до него пилить. Хотя если по этой тропинке, то она, в принципе, нас должна быстро вывести. Может быть, сегодня с вами такой победим. Не, Хотя- навряд ли. Хотя навряд ли, да. Хотя, может, без ужина обойдемся. Ну, наверное. Фу, у меня сейчас порез вообще. Вдвоем. Погрызем. Да, да. Это что это за растение? Как ты думаешь? Где? Вот. Чисто хотел лопух сказать. Это не лопух. Ну, я знаю. Как этот. Стебли, как у подорожника. Вот, смотри, Маша, посмотри, что здесь. Смотрите, блин, ну как это... Зона, блин, отчуждения. Или просто Россия. А может это растение паразит в дереве, которое растет. Блин, вот почему-то, когда я что-то узнаю, потом это все повторяется. Вот вчера я узнал, что растение их паразит. Точнее, растение паразит. И вот сегодня вот это вот растение паразит мне. А ты в курсе про гриб-паразит? Да. Сейчас чисто увидим, блин, тушку белки, а из нее гриб-паразит прорастает. Опа, посмотри. Блин, Как это идет? блин, Андрей, Что? Вот, нет, не помочь. Ты так рубишь, все щепки на меня летят. подожди. О, Будем срубать. это Это нет, что славно. жалко деревце. Ну, Но мы его спалим. О, самолетик летит. оно все равно не палит. Хотя облака низко сейчас, самолетик не видно. Но только слышно. Ах. Вот за камерой, сейчас когда отключу камеру, наверное, это будет... Стоп, это что? А, фу, это нож. Когда отключу камеру, здесь уже, наверное, все будет расчищено, ну или большая часть. Хотя здесь большая часть, в принципе, уже расчищена. Ну, вот это вот, наверное, сейчас уберем. И вот это вот, что будет земля. Надо, наверное, туда тащить это бревно. Давай. Ладно, потом уже тащим, без камеры. Это видеокамера, камера. Ладно, все, ставим лайки и подписывайтесь на 2 наших канала. Общий Тимура. Угу. Все, пока.